Добрый вечер, уважаемые зрители. Хочу представить вашему вниманию тепловентилятор EAM35 мощностью 3000 Вт, площадь обогрева 30 метров квадратных и воздушный поток 286 метров кубических в час. Вскрываем его и смотрим, что у нас здесь находится. Так. Вот. Инструкция, как использовать тепловентилятор. Сам, это подставка под него. Сам тепловентилятор. Вот. И крепление, закрепить подставку. На тепловентиляторе есть регулятор мощности и режимы работы. Его можно использовать просто как вентилятор на половину мощности и на всю мощность на 3000 Вт. Его надо собирать, потом испытывать. Кому понравилось, ставьте лайк. Всего хорошего, до новых встреч.